If you're alone, I keep trying to put this behind me. Всем привет, меня зовут Ариша, добро пожаловать на канал Девушки дома. И сегодня я снимаю влог 2 дня из моей жизни на море. Итак, поехали. Итак, кто не знает, я отдыхаю на море, и сегодня мы едем в Бахчисарай, но перед этим обязательно сходим на море. Working, I still wanna know if you're alone. I keep trying to put this behind me. I still wanna. Итак, я уже собралась, и мы выдвигаемся. No, who's taking you home? For tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone's got his hands all over my body. Stay out all night, go where the music's loud, so I don't have to think about it. Мы уже побыли в Бахчисарае и приехали в Симферополь, в Магадан. Сейчас мы перекусим и пойдем по магазину. Итак, мы пришли, и сейчас я померяю вот это платье и вот это платье. Как раз уже дядька будет продавать скоро. Мы пришли в магазин и сейчас возьмем что-нибудь перекусить. Также не забывайте, что еще со мной отдыхает мой брат, моя учительница по танцам, ее сын и ее подруга. У нас довольно-таки похожие комнаты, всего их 3, и очень весело. Ну, а мы идем на обед. Так, я выбрала буду блинчики с нутеллой и что-нибудь мясное. I'm begging, please don't play no more sad songs, no more sad songs, no more sad songs. I'm begging, please don't play no more sad songs, no more. Всем привет и просто доброе утро. Ну или добрый день, или добрый вечер. Я не знаю, в какое время суток вы смотрите это видео, но у меня утро 2-го дня 2-дневного влога на море. Ой, сказала. Ну, а если просто, то привет! Сегодня у нас в планах на этот день будет такой морской купательный день. Мы пойдем на море, потом поедем на другое море, потом вечером, может быть, съездим на набережную. Еще четко все непонятно, но сейчас я буду завтракать, и потом мы пойдем на море. Итак, поехали. Итак, мы приехали вначале на озеро, уже там искупались, и сейчас идем на море. Итак, мы пришли с моря, сейчас пойдем пообедаем и будем собираться на другой пляж. Dancing with danger, talking to strangers. Don't care where I go, just can't be alone. They'll never know me like you used to know me. No. For tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone. И давайте я вам проведу небольшой рум-тур по нашей комнате. Это вот они 2 наши кровати. Потом тут идет вентилятор. Потом идет еще одна кровать. Потом подоконник вот с такими вот занавесками. Я не знаю, как. Потом тут наши чемоданы. Тут очень все сомнительно. И у нас тут есть еще одна кровать дополнительная, на которой просто лежат подушки, матрас, но она вообще не застелена, тут в основном лежат все вещи, вот, ну и тут другие вещи, и также тут еще шкаф один, вот, да,
Ну, как-то так. Итак, мы приехали домой уже с пляжа, с моря, накупались, набегались, назагорались. В общем, позагорали. И я переоделась. И сейчас мы поедем на набережную. Я даже не знаю, что сказать, потому что, мы сейчас, наверное, должны походить за чебуреками. Насчет набережной пойдем гулять или нет, я не знаю. Вообще планировали, но посмотрим по обстоятельствам. И я забыла вам показать, в чем я одета. Я надела вот такую рубашку, вот такие джинсовые шорты и свои любимые кроссовки Фила. Как-то так. Got his hands all over my body, yeah. Stay out all night, go where the music's loud, so I don't have to think about it. I beg you, please don't play no more sad songs, no more. На этом 2 дня из жизни на море заканчиваются. Спасибо всем огромное, кто был эти 2 дня со мной. Ну а я вам говорю, ну пока, всем пока-пока.